определенную видимость в связи с принятием закона о декоммунизации. Моя фамилия Сидорин Александр Николаевич, я представитель Кировского исполкома. С вашего позволения я формально начну процедуру общественных, общественных, общественных громадских слухов с чего питание? И, соответственно, до распоряжения местного головы громадских слухов в Кировском районе Назначена сьогодні, згідно того ж розпорядження. затверджено будь-якові склад робочої групи. Зараз призибі присутня бандюк Олена Білибіна. Це Один из похитив, один из членов, членов местной рабочей группы всего пытания. Поэтому вот, я прошу и э, думаю, что выскажу общую, общую точку зрения, что в любом случае администрация и Райсовет в этой, в этой процедуре должны принимать только организационные функции, а функции обсуждения, функции э, резюмирующей части, результативной части в любом случае должна выносить общественность. Поэтому, с удовольствием предоставляю слово. И проведения, общественных слушаний по этому вопросу Елена Федотова. Вам спасибо огромное за внимание, с удовольствием подписался вместе с вами. Пожалуйста. Добрый день, дорогие Еще раз представлюсь. Добрый день, еще раз. Я представлюсь еще раз, я Мадьяна Филипповна, я архитектор. Я э, работаю в истории памятников Афорума Гасмиджи. Я занимаюсь историей городов, историей памятников архитектуры, восстановлением памятников архитектуры. Я являюсь, а еще являюсь членом международной организации по охране исторических городов и памятных Я представляю сегодня член, ну, я как член рабочей группы, представляю наш коллектив, который будет сегодня выступать и рассказывать о нашей работе я хочу в двух словах вам рассказать о том, что в течение двух месяцев, в соответствии с решением с принятием закона о декоммунизации, значит, в нашем городе полковник была создана большая комиссия в составе 49 человек, которая обсуждала проблему переименования нашего города и переименования улиц каждого района нашего города самый главный член, я буду и как бы не самое ведущее лицо в этом участии. Я вам расскажу просто свою часть, это об истории нашего города, Вот, чтобы вы понимали, сколько раз он переименовывался и сколько раз мы как бы, переживали эти этапы, и что все это не такое страшное мероприятие, как нам представляют некоторые партии. Поэтому сейчас я передаю слово Иванинской Елене. Вот, она у нас активный член рабочей группы. И в общем-то она вам...

Мене звати Олена Іваницька, я архітектор, працюю у Дніпроценів проєкті, місто знаю добре. А ще я член цієї робочої групи, яка створена у міськраді після того, як 14, 14 травня цього року був вписаний Верховною Радою закон України 2.5.